также сидим мы всегда близко к баку. Это основная ошибка у индуристов. Они все сидят далеко, потому что, ну, кажется, что так удобно. На самом деле это неудобно. Нужно садиться ближе к баку, потому что у нас тогда амплитуда наклона мотоцикла станет сильно больше. То есть если мы сидим далеко, мы можем наклонять мотоцикл вот так вот. Если мы сядем ближе, то мы сможем его наклонять уже с таким рычагом. Все трамплины мы переезжаем стоя. Все кочки, волны мы тоже переезжаем стоя. И касаемо взгляда, мы не пытаемся найти какую-то колейку, в нее попасть. Мотоцикл туда поедет сам. Мы должны смотреть вперед. То есть при выходе из поворота мы должны смотреть начало следующего поворота.